Я люблю тебя так, от того, что из пошлых и гордых собою не напомнишь ты мне никого, откровенной и ясной душой, что с участием могла ты понять роковую борьбу человека, что в тебе уловил я печать отдаленного лучшего века. Я люблю тебя так потому, что не любишь ты мертвого слова, что не веришь ты слепо уму, что чужда ты расчета мирского, что горячее сердце твое часто бьется тревожно и шибко, что смиряется горе мое пред твоей миротворной улыбкой.